Добро пожаловать на канал RegNews, профессиональный военно-политический информационный ресурс. Мы предоставляем авторский глубокий анализ ключевых событий мировой политики и конфликтов на основе открытых и официальных источников. Наш контент объективен, независим и помогает понять сложные процессы. Подписывайтесь, чтобы всегда быть в курсе важных мировых событий. На Южном Кавказе разворачивается сложная многосторонняя геополитическая игра, в центре которой находится вопрос разблокировки транспортных маршрутов, получивший острую политическую окраску под названием «Зангезурский коридор». Недавние заявления и утечки информации из ключевых столиц Анкары, Баку, Еревана, Тегерана и Вашингтона показывают картину серьезного противостояния интересов, где речь идет не только об экономическом развитии, но и о региональном балансе сил, суверенитете государств и общей безопасности региона. Новый импульс обсуждению придал президент Турции Реджеп Тайип Эрдоган. После визита в Азербайджан он сделал заявление, которое можно расценивать и как оценку ситуации, и как элемент давления. По его словам, Армения, которая изначально выступала против коридора, теперь демонстрирует более гибкий подход в интересах экономической интеграции. Эрдоган подчеркнул, что мирное соглашение между Арменией и Азербайджаном кардинально изменит атмосферу в регионе, открыв новые возможности. Эти слова отражают четкий стратегический расчет. Для турецко-азербайджанского альянса этот маршрут не просто дорога, а важнейшая часть глобального проекта Срединного коридора, Middle Corridor, транспортного пути из Китая в Европу через Центральную Азию, Каспийское море и Турцию. В условиях глобальной геополитической нестабильности этот маршрут становится важной альтернативой путям, проходящим через Россию. Позиция Азербайджана более конкретна и юридически оформлена. Баку ссылается на 9-й пункт трехстороннего заявления от 10 ноября 2020 года, настаивая на том, что дорога через Сюникскую область Армении должна быть открытой для движения без ограничений, а ее безопасность должна быть обеспечена внешней стороной. Изначально эту роль играла пограничная служба ФСБ России. Азербайджанская сторона подчеркивает, что для серьезного восприятия предложений Еревана о двустороннем формате разблокировки Армения должна была бы выйти из трехсторонней комиссии, заседание которой, по словам Баку, она не посещает уже 1,5 года. Это используется как аргумент, ставящий под сомнение надежность Армении как партнера по переговорам. Армения на всех уровнях последовательно отвергает саму идею экстерриториального коридора, предполагающую частичную утрату контроля над своей территорией. В ответ на заявления Анкары и Баку Ереван продвигает собственную концепцию – «Перекресток мира». Как неоднократно заявляла пресс-секретарь МИД Армении Ани Бадалян, Ереван заинтересован в региональной взаимосвязанности. Однако это видение основывается на 3 принципах – суверенитет, национальная юрисдикция и взаимность. Это означает, что любые дороги, проходящие по армянской территории, должны полностью подчиняться армянским законам, с полноценным таможенным и пограничным контролем со стороны Армении. Более того, на фоне растущей напряженности МИД Армении сделал отдельное публичное заявление, категорически опровергнув любые предположения о возможности использования армянской территории третьими государствами для военных действий против соседей. Это был четкий сигнал как внешним игрокам, так и внутренним критикам. Это стало реакцией на заявление ГУР Украины о якобы наращивании Россией своих военных ресурсов в Армении. Отметим, что на деле российское военное присутствие в Армении не только не увеличивается, но наоборот, сокращается. Тем не менее, по мнению некоторых армянских аналитиков, ориентированных на Запад, Армения в этой ситуации рискует оказаться не активным игроком, а объектом давления. По их словам, турецко-азербайджанский альянс рассматривает Армению как транзитную территорию, а в худшем случае – как потенциальную зону влияния. Их мнение заключается в том, что цель альянса – не просто дорога, а установление контроля над Сюником и ограничение стратегического влияния Ирана. В условиях ослабления российского влияния и неудачных попыток ЕС продвинуть переговоры, на сцену выходит новый игрок с альтернативным предложением.
Как пишет аналитик фонда Карнеги за международный мир Олеся Варданян со ссылкой на дипломатические источники, администрация Дональда Трампа продвигает инициативу, которая призвана сдвинуть ситуацию с мертвой точки. Суть плана — привлечь американскую коммерческую логистическую компанию в качестве нейтрального гаранта и оператора маршрута. Эта компания будет управлять грузоперевозками, обеспечивать безопасность и предоставлять прозрачный обмен данными всем сторонам. Как сообщается, модель повторяет международный надзор в отколовшихся регионах Грузии. Теоретически, такой подход мог бы снять основные противоречия. Баку получит долгосрочные, коммерчески подтвержденные гарантии безопасности, а Ереван формально сохранит суверенитет над своей территорией. Амбиции, связанные с этим планом, весьма высоки. Один из американских чиновников, по словам Варданян, даже заявил, что данный проект может принести Дональду Трампу Нобелевскую премию мира, что намекает на возможное включение этой инициативы в его внешнеполитическую повестку. Вашингтон рассматривает два сценария: либо убедить Баку отказаться от некоторых требований к Армении, либо склонить Ереван принять американскую модель коридора до подписания мирного договора. Это предложение, однако, вызвало резкое противодействие со стороны Ирана. Для Тегерана любой маршрут вдоль его северных границ, который контролируют недружественные силы, представляет серьезный вызов национальной безопасности. Реакция последовала на самом высоком уровне. Корпус стражей Исламской революции в своих официальных каналах назвал американский план опасным, направленным на создание сомнительного Зангезурского коридора. По их мнению, конечная цель состоит в том, чтобы США, а затем и Израиль, установили фактический контроль над Сюником, что ограничит Ирану доступ к Армении и далее на север, усилив давление на его стратегические позиции. КСИР выступил с жестким предупреждением в адрес президента Эрдогана, заявив, что он глубоко ошибается, если рассчитывает на какие-либо обещания. В заявлении подчеркивается, что этот вопрос выходит за рамки полномочий политиков и находится в исключительной компетенции верховного лидера, аятоллы Сейеда Али Хаминеи. Это недвусмысленный сигнал, что для Ирана этот вопрос – часть высших национальных интересов и вопросов безопасности, где компромиссы невозможны. Общую ситуацию дополнительно усложняют и другие факторы. Шведский депутат Эрик Хельсборн выразил опасение, что недавняя военная эскалация между Израилем и Ираном, которая ослабила Тегеран, может негативно сказаться на готовности Азербайджана к миру. Он предупреждает о риске того, что ослабленный Иран станет для Баку менее значимым сдерживающим фактором, что может подтолкнуть Азербайджан к усилению контроля над дополнительными армянскими территориями. Роль России в этой ситуации остается неоднозначной. В последнее время наблюдается напряженность между Россией и Азербайджаном. Обе страны поочередно задерживали граждан друг друга. Азербайджан задерживал россиян, а Россия – граждан Азербайджана, что усугубило политическую обстановку. В медиапространстве мнения экспертов разделились. Одни утверждают, что Азербайджан уверенно продемонстрировал свою жесткую позицию по отношению к России, другие предполагают, что Москва может рассмотреть возможность военных действий против Азербайджана в качестве наказания за его дерзкие шаги в адрес России. Ранее мы уже приводили заявление пресс-секретаря МИД Армении, согласно которому Ереван не позволит использовать свою территорию для атак третьих стран против соседних государств. Именно на такой сценарий, вероятно, рассчитывали в Кремле, предполагая, что Армения может стать инструментом давления на Азербайджан. Однако есть еще один важный аспект. С одной стороны, по мнению некоторых экспертов, даже если Россия решится на военные действия против Азербайджана, Турция, несмотря на союз с Баку, вряд ли пойдет на прямой военный конфликт с Москвой ради интересов Азербайджана. Россия остается одним из крупнейших торговых партнеров Турции, и в таком сценарии эксперты считают, что Анкара, скорее всего, будет поддерживать Азербайджан в военно-политическом плане, но не вступит в прямое противостояние с Россией. С другой стороны, как прозападные, так и пророссийские аналитики в Армении отмечают парадоксальную ситуацию. Несмотря на крайне жесткую антироссийскую риторику правительства Никола Пашиняна, товарооборот между Арменией и Россией продолжает расти и достигает рекордных показателей.
Это вызывает вопросы о реальной глубине противоречий между двумя странами. По мнению некоторых экспертов, Россия стремится использовать Армению как инструмент для давления на Азербайджан. Хотя Ереван на политическом уровне демонстрирует стремление к самостоятельности и нейтралитету, экономические и стратегические связи с Россией остаются значительными и влиятельными. Это отражает сложный характер отношений, где политические заявления и практическое сотрудничество могут идти разными путями. Несмотря на воинственные заявления, дипломатические каналы остаются открытыми. Турецкие источники сообщают о возможной встрече лидеров Армении и Азербайджана в Дубае при посредничестве ОАЭ до конца июля. Это позитивный сигнал, хотя встреча планируется на фоне глубокого недоверия и сохраняющихся разногласий, главным из которых остается вопрос о статусе транспортного маршрута через Сюник. Пишите ваше мнение в комментариях и подписывайтесь на наш канал, чтобы не пропускали самые важные и актуальные новости мира и нашего региона.